i right. 15 березня Верховна Рада України не продовжила мораторій на зміну цільового призначення земель рекреації. Фахівці говорять про те, що це відкриває можливість для приватизації таких ділянок. В Запоріжжі це означає новий виток конфлікту навколо добового гаю. Найбільш показовими є суперечки між вже екс керівництвом парку та підприємцями, які колись добули нерухомість на території комунального підприємства. 12 февраля я отримала письмо підписане Волобуєвим, в якому мені об'ясняють, що я довжна заказати кадастрову. карту и разделить землю парка Дубовый Гай, согласовав границы с владельцами объектов недвижимости. Такой документ нужен как раз для того, чтобы потом дальше дать ему ход уже на сессии и выделить земельные участки владельцам недвижимости. А моя позиция, они все тут сомнительного происхождения. А сколько таких спорных участков всего в Дубовке? 11? 11 объектов. И это все разные предприниматели? Нет. Самую серьезную группу предпринимателей с объектами недвижимости, конечно же, представляет Ашана Беладзе и его партнер Виталий Гончаров. А теперь представьте себе, вот мы с вами зашли с этой части. Вот тут нам отрежут участок земли, вот тут нам отрежут участок земли. Снесут веревочный парк, вот здесь отрежут участок земли. Вот тут у нас ресторан «Ветерок», который настаивает на том, это опять собственность Ашана Беладзе, что видовая площадка на озере, которую там тоже его. И он показывал Рощину проект. Проект реконструкции ресторана «Ветерок» в самый большой пивной паб Запорожье. Правда, с национальной символикой. Это будет вот такой участок земли. Вот. Дальше, ну, мы знаем, что тут у него уже есть фактически гектар. Тут есть гектар 8 десятых ЧП «Хижняк». Это старая недостроенная гостиница и роща. Тут у нас домики Бакинщика. Ну, пока неприкосновенным останется природно-заповедный фонд. Ну, потому что там сложнее с законом и мораторий там навсегда, и все такое. Во что превратиться в парк? На даний час дійсно в Україні діє закон, який накладає мораторії на зміну цільового призначення земельних ділянок рекреаційного призначення. В той же час в квітні 2016 року сплине п'ятирічний строк даного мораторію, і технічно відбудеться відкриється можливість змінити цільове призначення даних земель з рекреаційних на землі там промисловості, транспорту, торгівлі, що дійсно може призвести до того. Що в кінцевому ітозі дані землі можуть опинитися в приватних руках в той же час? Це доволі складна процедура, яка не може відбуватися без участі запорізької міської ради відповідних служб. Тобто депутати певним чином зможуть впливати на це і не допустити у разі дійсно такої небезпеки. То і Гертюшенка і Єлена Єрьомінка в 2014 році чотирнадцятому в мій кабінет і кабінети, наче проїзду проїзди ресторану Санкас. Я сейчас уже могу но говорить, что они высказывали незаконное требование. Потому что после этого у нас было два года судов, и высший хозяйственный суд в этом вопросе поставил точку. Нельзя проезжать по территории парка. Но нельзя проезжать к объекту недвижимости, у которого нет земли. Потому что даже формат сервитута... Не предполагает такого проезда, потому что сервитут – это договор между властником земли, або крыстовачем, и другим крыстовачем земельного участка, дорога к которому прилегает через друг, чужой земельный участок. А так как он не властник земельного участка, сервитут был невозможен. А вот сейчас он станет властником. Дело в том, что если исполком городского совета разместил спортивно-гостиничный комплекс, то в любом случае… Э Здесь должны быть предусмотрены подъездные пути. Но это факт. Почему? Разместился спортивно гостиничный комплекс на законном основании. Есть все соответствующие юридические документы, которые подтверждают законность размещения. Плюс, не говоря за все суды, которые были выиграны вообще. Даже. Вот, это раз. Во-вторых, что такое дорога? Если это спортивно-гостиничный комплекс, это не дорога, это подъездной путь. В сегодняшний момент, согласно проекта, согласованного проекта, есть все документы, это факт. Вот. Согласно решению горисполкома на размещение этого объекта, согласно проекта, согласованного главным архитектором города, было реконструирован с целевым использованием. Вот, приватизирован с целевым использованием и введен в эксплуатацию с этим же целевым использованием, как спортивно-гостиничный комплекс. Никакой опасности для отвода земельного участка под зданием, под объектом недвижимости для меня нет. Объясню почему. Во-первых, я под этот мораторий не попадаю. Был запрет, правильно, был запрет на размещение новых объектов. А я был размещен 2000, с целевым использованием как спортивно-гостиничный комплекс в 2004 году. И у меня есть решение исполкома, в котором ученому по белому прописано, что оформить землю. Исполком городского совета уже дал право оформить землю. В обязательном порядке это даже меня обязали. Значит, по договору о приватизации то же самое. Меня наделили определенными полномочиями в качестве оформления земельного участка. Поэтому я направлял письма на оформление земельного участка. С переходом права собственности на имущество переходит право и на землю. Это закон. Я от особисто дивився вчора кадастрову карту. Я не побачив там приватизації приватизованого земельного ділянку, який би для розташування кафе. Можливо, власник даного закладу має на увазі ті положення земельного кодексу і цивільного кодексу, які дійсно існують, що власник нерухомості має право на земельну ділянку необхідну для обслуговування належної йому нерухомості. Це дійсно так. Але як це можна зробити, коли ці землі мають рекреаційне призначення на даний час? Ну, мені важко зрозуміти. Можливо, це відбулося, але кадастрова карта цього не відображає. До приватизувати неможливо. просто неможливо. ні юридички, ні фізичської. Це місце общественного назначення, общего доступу, Це просто дешевий популізм. Не останньою фігурою в питанні подальшої долі земель рекреаційного призначення в Дубовому гаю може стати новий директор комунального підприємства. Заступник міського голови Володимир Волобуєв неодноразово наголошував, що новий директор парку має бути незангажованим. Проте єдина кандидатура на посаду Олег Крамаренко де факто має свої бізнес-інтереси в парку.